С праздником, дорогие братья и сестры! Успения Пресвятые Богородицы! Завтра продолжается празднование, и вечером в 4 часа в нашем храме будет совершаться чин погребения Святой Плащаницы, читая похвалы, затем на великом словословии мы будем обносить святую плащаницу вокруг храма и совершать чин погребения. Мы с вами, как и все православные христиане, глубоко по-детски, по-сыновнему, глубоко любим Уважаем, ценим имя Матери Божией, ибо в мире не было подобной девицы Пресвятой Богородицы, которой явилась она. Не было ни одного человека, чтобы так служить Богу, глубоко верить Ему и особенно творить добрые дела. Мы вчера вечером с вами говорили, напоминали о великом значении Матери Божьей. Мы напоминали себе и о веконе Семистрельной, где написаны семь стрел, которыми Матерь Божия убивает наши скорби, наши неудачи, и отбивает от нас силу зла. А ведь была жизнь у Матери Божьей, земная, когда эти стрелы пронзили ее сердце и душу, когда на ее глазах распинали силы ее и нашего Бога, Господа Иисуса Христа. Когда на Его одевали терновый венец, били более ста побоги на теле, которые запечатлены, были и на плащанице, который обвили тело божественное, ученики тайные, Иосиф и Никодим. И эта кровь лилась по телу Спасителя. И Матерь Божия все это видела, рыдала, скорбела и никак не могла понять, за что, Отец Небесный, твой сын и мой сын так страдает? Ведь он твой единородный. Это сын второй постась, слово твое, Отец Небесный. И Матерь Божия имела в виду себя, что она только телесно родила Бога человека, Бога младенца, чтобы повести род человеческий к спасению. А все остальное, она имела те же скорби, что и все женщины, те же страдания, те же переживания те же слезы, что и все люди имеют. И за это Отец Небесный и Сын Единородный, Спаситель мира, оценили Пречистую Богородицу, которая Бога родила, Богородительница и вот когда пришло время, после Вознесения, около 20 лет, когда святой апостол Иоанн Богослов охранял ее, оберегал ее, как свою мать, пришло время исполнения глубоких просьб Матери Божией. Как она плакала, как она просила сына своего, «Сын мой, побыстрее забери меня отсюда к себе!» Часто ходила в Гефсиманский сад, где погребены ее родители Иоаким и Анна, где был погребен и телохранитель Иосиф. где она часто молилась, потому что в Гефсиманском саду и сын ее, спаситель, перед страданиями молился, молился перед чашей, которая предвозвещает глубокие скорби и страдания. И вот Матерь Божия, молясь, просила Сына, не оставь меня без Твоей милости. Но во время земной жизни Матерь Божия очень желала посетить город Афон, Горн Афон, и когда она туда прибыла на корабле, все сияло, хотя храмов христианских еще там не было. Но она благословила эту гору. И после ее путешествия и пребывания христиане там начали строить обители. И на этой горе, и ныне, сотни монастырей, каждая православная церковь и другие христианские церкви там имеют свои места для моления и монастыри, и кельи, и храм, в которых молятся день и ночь. Затем Матерь Божия посетила остров Кифр, где подвязался епископ Лаза. Как мы с вами знаем, четверодневный родной брат двух сестер Марфы и Марии, которого воскресил Спаситель, которого тело уже смердело от А сила Божия, Сын Божий, подошел к гробу и говорит, Лазаре, я тебе говорю, встань! И какое было чудо на глазах родных и близких и учеников Спасителя, что Лазарь четыре дня лежащий в огробе, который уже начал разлагаться, вдруг поднимается и прославляет Бога. И после этого святые апостолы, после вознесения Господня, направили его на Кипр для благовествования, для проповеди Слова евангельского. И вот поэтому Матерь Божья и очень хотела навестить праведного Лазаря, помолиться с ним, вспомнить Сына Своего и Господа. Чудо величайшее, когда человек уже старший, в таком состоянии лежа в огробе, и вдруг он воскрешается и идет на труд апостольский, чтобы и других приводить к правде Божьей и к евангельскому учению. Но пришло время, когда Сын Божий услышал молитвы Матери Своей. Он всегда их слышал, но не приходило время. А вот теперь приходит, прибывает Архангел Гавриил к Деве Марии и говорит, радуйся, Мария, твои слезы и просьбы Господь услышал, готовься к отшествию ко своему сыну. Как же она радовалась, как же она веселилась, но вместе с этим ей хотелось проститься со святыми апостолами и с другими учениками под 70, среди которых был особенно преславный Георгий Ареопагит. И вот Духом Святым, святые апостолы, собрались в Дом Матери Божией, чтобы услышать последнее наставление. Матерь Божия всех благословила, а затем легла и уснула. Уснула, но не умерла. Ибо смерть есть телесная, Смерть есть духовная. И в данный момент Матерь Божья телесно уснула. И вот почему и в православной церкви традиция во время погребения, когда мы возглашаем во блаженном успении, а не о смерти. Ибо все мы верим, что наши тела также воскреснут и приобретут новое значение, новый вид, новую жизнь. Поэтому и провозглашаем всем усопшим, а не смертным. А вот страшно, когда мы говорим о смерти, Особенно духовно, это уже Бог здесь не присутствует, ибо душа человеческая умирает навсегда и никогда не воскреснет, тем более и тело, а будет гнить вечно. И вот поэтому Матерь Божья уснул ожидая сына своего. И вдруг в другом доме Иоанна Богослова, где жила Матерь Божия, является сын, спаситель ее. И наш Господь Иисус Христос. Весь дом сиял. Апостолы радовались, ибо Спаситель явился так же, как и много раз после своего воскресения до вознесения являлся учеником. Дома закрыты, окна забиты, двери плотно держались на замках. И вдруг является Спаситель и говорит, мир вам, а здесь Спаситель в дом явился. Взял у Матери Божией ее душу и опять вознесся на небо. Мы с вами знаем из предания Церкви Христовой, что Матерь Божья вознеслась так же. А из истории по преданию говорится, что опять апостол Павел, вернее, Фома, не успел прибыть на погребение Всемирной Матери Божьей. А когда прибыл, рыдал, как ребенок. Братья апостолы, какие вы счастливые, что вы провели последний путь. Почему же я такой? И Спасителя не видел, когда он страдал и воскрес. И Матерь Божья ушла от нас, и я не провел ее. Апостолы жали вместо ним и говорят, пойдем, и мы еще раз поклонимся своей матери Всемирной. Но когда открыли гроб в Гевсиванском саду, там лежали одебелены. Тела Матери Божией не было. Они напугались. А может быть, украли иудеи, враги христианства, когда вдруг на небе послышался голос «Братья мои, я за вас молюсь!» И когда увидели апостолы, в небе Матерь Божию начали молиться, просить Пресвятая Богородица, помогай нам. Вот как, дорогие братья и сестры, вкратце я вам сообщил об этом празднике. Но поскольку Матерь Божия является Матерью всего мира, которая возглавила спасение Его на человеческого. Святая Троица, Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой возвысили Матерь Божию выше всех ангелов и архангелов, Херувимов и Серафимов, поскольку она самая величавая, самая святая, и великая праведница. И в прославлении Матери Божией на всерочном день и на утренний после восьмой песни Ирмасов мы поем, величит душа моя Господа и возрадовался Дух мой о Боже Спасе моем, И затем припев звучит честнейшую херувиму и славнейшая без сравнения серафиму, без исцеления Бога Слово родшую, ибо она Бога Слово родила, сущую Богородицу Тя величаем, истинную Богородительницу мы величаем. Поэтому и в дальнейшем времени нашей земной жизни будем не только молиться о Матери Божией, но и надеяться на ее всечестный покров, которым она нас покрывала и покрывает. И перед Сыном Своим, и перед Отцем Небесным, и перед Духом Святым будет нас защищать, будет нам помогать, и будет вести нас в жизнь вечную. Аминь.